продолжаем наш эфир. Сейчас будем вливать уже сиропчик. Сиропчик у нас готов. Кто-то сбежал, кто-то пришел. Кого-то терпения не хватило. Все, наши белки взбились, наш сироп сварился. Прошло у нас уже 5 минут. Прошло. На ниточку мы не смотрим. Когда мы варим по заварной технологии зефир, мы варим по времени. Я всегда так делаю. Наши белки тоже уже готовы. И постепенно вливаем наш сиропчик. На хорошей скорости. Очень медленно вливаем тонкой струйкой по краю чаши. Не спешим, очень медленно все делаем, чтобы наш венчик успевал все это размешать. Наш зефир готов. Быстренько перекладываем его в мешок и будем делать наши цветочки. Все это мы уберем, чтобы нам ничего не мешало.
Сначала мы выкладываем в обычный мешок, а потом будем вставлять. У нас насадка у меня номер 128 для розы. Массы все равно получилось много. Думала, не получится много. Не хотела я много, чтобы было. Все-таки. Но все равно получилось много у нас. Перемешаем. Где-то еще сироп зацепился, остался. Вот такой у нас получается зефир. Масса хорошая. И перекладываем ее в большой мешок. Без насадки. Потому что мы потом, что у нас масса останется, мы ее немножко можно подкрасить и доделать лепесточки наши на розочке. У нас будут капкейки с розочками. Хотя я приготовила для них бумажечки специально зелененькие, но все равно хочется листиков каких-то на розочках. Всю массу выкладываем в обычный мешок без насадки. Отрезаем такую хорошую, чтобы дырка была хорошая здесь, чтобы не застряла у нас насадки. Завязываем резиночкой. Чтобы наш зефирчик никуда не убежал. И будем делать, украшать. Теперь этот мешок мы вставляем в мешок с насадкой. Вот так. Чтобы нам было удобно. Я все это еще раз завяжу резинкой. Резинка где? Чтобы мне было удобно все это работать с ним. Все, насадочка у меня 128. Можно брать и другую, не обязательно 128. Сначала мы закроем нашу начиночку. Вот так у нас здесь начинка идет. Да, у нас капкейки. Сначала мы делаем, я не знаю, видно, не видно. На капкейках, конечно, не так удобно, как на гвоздике делать. Но будем стараться. Будем стараться. Покажу вам, как это. Сначала сделаем вот такую башенку. Делаем небольшую, чтобы у нас все это поместилось в коробочку. Вот такие башенки мы сейчас сделаем. Пусть они у нас как раз подстынут. Обязательно нужна влажная тряпочка. То есть мы розочки сразу будем отсаживать на капкейках. Так, капкейки. Капкейки. Все уже. Да. Ой, спасибо, что напомнили. Капкейки уже готовы. Все, я их вытащу быстренько. А то у нас наша зефирная масса сейчас застынет. Все. Наши пышные капкейки готовы. Вот такие капкейки хорошими шапочками у нас получились. Нужно посмотреть по времени, сколько мы у них пекли. 36 минут. Ну вот у меня 170 градусов, да, 36 минут на 170 градусов. Они пекутся недолго. Сделаем такие сначала башенки, чтобы они у нас подстыли. Чтобы мы потом спокойно делали наши розочки. Не переживали, что у нас все осядет. Всегда мы делаем сначала основу, а потом мы будем делать наши розы. Закрываем нашу начиночку. Делаем башенки. Большие не делаем, иначе у вас
ни в какую коробочку ваши капкейки. У нас не забываем, что еще высота капкейков же. Иначе у нас это никуда не поместится. Нам нужна будет просто гигантская коробка какая-нибудь. Не знаю, сколько получится у нас. Не хотела много делать, поэтому сделала меньше массы. Все-таки, когда показываешь, чтобы масса не застыла, не хочется, чтобы она застыла. Вообще я зефирные цветы, розы показываю первый раз в мономарафоне. До этого я не показывала. Просто показывала зефир. Не знаю, высота не измеряла, надо измерить потом, не сейчас. Сейчас мы делаем цветы. Когда мы делаем зефир, мы не нашагаемся. Помним, что наш агар застывает очень быстро. Действовать начинает, как только наша масса остывает до 40 градусов. Наш агар начинает уже действовать, да? Поэтому у нас времени мало. Первые башенки наши уже подстывают. Уже нам удобно будет с ними работать. Никуда у нас ничего не уплывет. Розы наши не осядут. Вот. Кто сейчас только присоединился, скажет, что это там делает, непонятные какие-то эти шишки на капкейках. Мы сначала делаем основу. Кто только к нам присоединился, да, мы делаем основу для наших розочек. То есть, чтобы наши розы не осели, вот, обязательно мокрая салфеточка должна быть. Неудобно делать, когда руки поднимаешь, конечно, но сидя я тоже это не делаю. Всегда делаю пониже тогда. Всегда делаю стоя. Почему-то все практически я делаю стоя. Это уже привычка, наверное, выработалась. Так, сейчас мы попробуем, как наша первая башенка. Ну, уже подстыла, можно уже что-то сделать. Прежде чем розочку делать, вытираем нашу насадку хорошо. И начинаем отсаживать. Неудобно на капкейках, конечно, мне что-то. Делаем серединку. И начинаем отсаживать. Наши лепестки должны быть обязательно выше серединки, чтобы роза получилась красивая. Они должны быть выше серединки. Сейчас я не знаю, как-то вот не видно. Прям вообще, мне кажется, не видно. Ужасно. Отсвечивая, поставим, возьмем другую. Пускай наши лепесточки подстынут немножечко. Еще возьмем. Удобнее делать на гвоздике, но можно сделать и отсадить, конечно, сюда. Лепесточки наши должны быть, начинаем с середины предыдущего лепестка. Они должны быть выше, чем наш бутончик. Все видно, да? Я не знаю, мне кажется, что не видно. Поэтому отсадили 3-4 лепесточка, поставили. Берем следующий, чтобы наши лепестки постыли. Все равно получаются высокие у меня. Я привыкла делать высокие розы, поэтому мне, конечно, сложно сделать их низкими.
Вы, если будете делать, не делайте высокие башни. Второй лепесток мы начинаем делать от середины предыдущего лепестка. Хорошо, что видно. Делаем выше, чем бутончик сам. Это обязательно в розочке. Бутончик должен быть в середине, чтобы можно было в него заглянуть, да? Тогда он будет красивый. Вот такой бутончик. Не знаю, что получается, видно, не видно. Но что-то видно. На все, наверное, капкейки нам не хватит, поэтому я сейчас 4 начну розочки, а потом, если хватит, нам уже я продолжу. Я делала зефира немного. Если бы я его делала много, просто мы бы не успели. Я двойной делаю бутон, потому что, может быть, сесть уже не знаю даже как. Лепесточки делаем выше, чем бутончик. Второй лепесток с середины лепестка тоже выше. Обычно я 3 делаю, но здесь у меня получается 4, потому что у нас широкий капкейк. Так, где мы брали первый? Сейчас пощупаем, какой подстыл. Вот этот у нас подстыл. Теперь мы его продолжим. Теперь можно немножко расширить. Нам высокая в данном случае роза не нужна, нам нужна она пошире. Поэтому мы угол меняем. Насадочку нашу обязательно вытираем. Угол меняем. То есть мы держали ровно, теперь немножечко изменяем на 45 приблизительно градусов. От середины лепестка также мы начинаем. И вот так у нас получается уже отогнутые лепесточки. Мы немножко начинаем ее разворачивать, нашу розочку. Вот. Опять с середины лепесточка опускаем вниз. Следующий. Попалась у меня прям вишенка здесь. Вроде бы протертая, но все равно. С середины лепесточка. Если опускается, можно поддуть. Вот, с середины лепесточка. Но тоже низко слишком не делаем, потому что иначе наши розы будут некрасивые, развернутые. Даже тут мне тоже не очень нравится. Но розу можно делать по-разному. Можно с середины начинать, да, вот отсюда делать. Можно снаружи. То есть там уже вы сами будете смотреть, какая вам роза больше нравится. Смотрите, где-то не хватает у вас лепестка, да? Тогда взяли, добавили. Там добавили. Тем более на капкейках у нас это не так страшно. Да даже в букете не так страшно, я думаю. Не так критично. Наш зефирчик застынет, и мы потом поставим все это в капсулки. Прям такая большая роза у меня получилась. Очень широкая прям. Что-то мне захотелось прям и снизу я доделаю лепесточки. Ну, можно, я вот сразу доделала, можно сразу это не делать. Можно немножко поставить, взять следующий. Вообще это делается тоже так. Конечно, берется следующий. И несколько лепесточков сделали, отложили. Нет, я не работаю левой рукой. Я работаю правой. Это просто зеркалит. Экран зеркалит. Вот. Но я их не подкрашиваю, не подкрасила массу, потому что все-таки время на эфире. Хочется показать, и не хочется, чтобы все застыло. Мы, если что, потом припудрим. У нас есть сухие красители.
чуть-чуть повыше делаем немножечко. С середины лепестка делаем. И тут же мы его опускаем, не вытягиваем, не разваливаем, никуда не заворачиваем. Поднимаем, опускаем. Чтобы не выворачивался он. Держим на 45 градусов. Поднимаем, опускаем. Опять подняли, опустили. Тогда наша розочка будет красивая и полная. А если мы будем заворачивать, тогда наша роза будет просто накрученная на бутон. То есть она уже будет некрасивая. Немножко отставим. Возьмем другой наш капкейк. Пусть эти лепесточки чуть-чуть подстынут у нас, чтобы не осели. Берем следующий. Поднимаем, опускаем. Поднимаем, опускаем. С середины лепестка каждый лепесточек. Угол у нас уже развернутый пошел. То есть розу мы уже разворачиваем, распускаем. И вот такие у нас получаются развернутые. Если мы делаем по несколько лепесточков, то есть у нас розочка не распадается. Вот мы сейчас возьмем и поставим, да, она у нас застынет, подстынет за сколько-то там пару минут, пока мы сделаем следующую розочку, несколько лепесточков. И таким способом мы делаем все остальные. Опять, с середины лепесточка обязательно подняли, опустили. Опять, середина лепесточка подняли, опустили. Следующий ряд мы будем еще больше выворачивать, то есть не сильно, а немножечко угол будем менять. В то же время, конечно, прежде чем делать зефирные цветы, нужно их отработать, желательно на креме. Кто уже дружит хорошо с зефиром, но все равно любой цветок должен быть отработан, прежде чем вы сделали зефир. Да, а не так, чтобы вы сделали зефир, быстрее, быстрее, быстрее. И в итоге у нас получается тяп-ляп, понимаете? Поэтому очень часто получаются некрасивые, неаккуратные и уже, то есть мы не знаем, как правильно работать. Вот посмотрите, да, мы все постепенно делаем, то есть у нас поставим, потом следующие лепестки делаем, это уже подстыла розочка, да? Мы ее поставим, возьмем следующий, чтобы мы не торопились. Не нужно, то есть делать сразу розу, все нахлест, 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 и она оседает. Вот я первую сделала, специально я вам покажу, что происходит, когда мы делаем сразу. Первую розу я сделала вот только бутон, и потом все лепестки. И я вам покажу разницу. На креме, конечно, лучше отрабатывать на белковом. Вот я делаю бутон опять. Здесь мы бутоны не делали, да? И начинаем. Бутон должен быть в середине всегда. Лепестки первые мы делаем выше. То есть вторые тоже немножко выше, а потом уже разворачиваем. Делаем выше. Насадку держим прямо. Первый у нас 3-4 лепестка, у кого какая там, да? У меня вот сейчас широкая, она на капкейке. Оля, отрабатываем, точно отрабатываем. Оля проходила у меня зефирную флористику, когда я приезжала, да, Оля? Она была у меня на МК. Вот, теперь, видите, какой бутончик получается? Вот такой бутончик завернутый. Теперь мы угол меняем. Меняем наш угол немножечко. Вот. С середины лепестка следующую. Подняли, опустили лепесток. Опять с середины подняли, опустили. Ничего не закручиваем. Подняли, опустили. То есть поднимаем только верхушечку. С середины подняли,
опустили. Тогда розочки будут у вас красивые. Оля, очень красивые были цветы, очень красивый был букет, Оля. Я до сих пор захожу к тебе и любуюсь. Но нужно дальше отрабатывать, брать миксер. Вот, видите, что у нас получается. Мы еще ее не доделали, мы ее отставляем. Отставляем, берем наши, которые мы вперед делали, да? Она у нас тоже вот розочка недоделанная. Вот, доделаем ее несколько лепесточков. Нам, возможно, на листике даже и не хватит уже. Но мы не будем делать все капкейки. Чуть-чуть листвы я, наверное, сделаю. Вот. Нижние лепесточки уже мы, конечно, больше выворачиваем. Угол мы еще больше меняем, да? Вот такая у нас развернутая уже розочка. Сюда я заверну, иначе у нас там дырочка получилась. Если мы видим зазорчики, немножечко раз поддели, лепесточек еще один сделали, завернули. Розы одинаковые не бывают. Если вам не понравилось, вот тут смотрите, мне здесь не нравится. Я взяла, сняла, убрала прям руками и сделала новый лепесток вот тут ниже, потому что он немножко скосился. И вот не нравится мне. Не нравится, я беру, делаю новый. Поэтому здесь это не страшно. Здесь вы хозяйка, не зефир. Поэтому остальное мы все доделаем уже лепесточками. Да? Где-то мы поставим, наверное, еще один, поставим в капсулу. То есть, даже если какие-то дефектики будут поначалу, да, мы все это можем спрятать. Также и в букете тоже это не очень будет заметно. Поэтому вот, берем наш предыдущий и немножечко лепесточков мы доделываем. Уже угол мы меняем, уже смотрим, да, где нам не хватает, там мы и делаем. Розочек одинаковых нету в природе, поэтому не страшно, если она у вас одна больше, другая меньше, да? Они же не бывают в букетах одинаковые. Вот, все, у нас красивая, полная розочка получилась. Мы еще их припылим немножечко, серединки сделаем зелененькие слегка. Да, рецепт обязательно я напишу. Мы перешли во второй уже эфир, потому что, конечно, столько за один эфир не успеешь. Очень приятно, что девочки перешли многие следом смотреть. Ну, кто-то будет смотреть записи. Вот, угол поменяли. Розочку уже развернули. То есть, я думаю, все видно, да, как я делаю, как я держу руку. Смотрим, не хватает, хватает. Все, одного чуть-чуть не хватает. Маленький доделали. Все, вот она наша шикарная розочка. Вкусный капкейк. Любая мама будет в восторге. Так, берем следующий, который у нас недоделанный. Вот он мы начали, да? И продолжаем. Смотрим, под каким углом мы еще тут не доделали, 2 лепесточка или 3. Доделываем. Потом нашу розу разворачиваем уже еще больше. Угол мы меняем насадки. И получаем красивую развернутую розочку. Мешок держим так, чтобы было удобно. Но видите, он еще у меня не стабилизировался. Я взбила немного. Если вы боитесь не успеть, не взбивайте много. Вот она розочка. Получилась красивая. Вот я взбила 40 грамм белка. В
вполне хватает, он не успевает стабилизироваться. Я делаю медленно, вы видите, да? Я не делаю быстро. У нас получилось 1, 2, 3, 4, 5. Ну вот еще 6-ю мы сделаем. Мне надо было просто башенку еще на одну не делать. И у нас 6 штук как раз на коробочку. На 6 штук у нас хватит вполне вот этой порции. Допустим, у меня можно и на 7 там, да, растянуть, если не сильно большие, делать розочки. Вот, я и башенки хорошие сделала, да. Кушать жалко, да, что там жалко? Это же специально, это же специально делаем, чтобы кушать. Конечно, красота очень важна в десерте. Я не знаю, как для кого, для меня это очень важно. Десерт должен выглядеть аппетитно, правильно? Если он красивый, а если ваши розы еще путают с живыми, вот мы делаем первый бутон выше, чем серединочку обязательно мы делаем, 3-4 лепесточка, закрываем мы наш бутончик, да? Еще один я сделаю, вот. И теперь пойдем следующий ряд делать. У меня немножечко осталось массы, я надеюсь, что мне хватит. Остальные капкейки у меня останутся пока без зефира. Вот, угол уже меняем. Видите, уже я угол поменяла. Уже у нас немножечко лепестки то были завернутые, теперь они у нас вот более так развернутые. Второй лепесток середины обязательно. Это очень важно. Вот, видите, они у нас отдельно друг от дружки. То есть они у нас не слипшиеся, они лежат друг на друге. Мы их не прилепили ни в коем случае. Вот, каждый лепесточек у нас отдельно смотрится. Только серединка у нас вместе лепесточки должны быть. Остальное все должно быть красиво, чтобы было видно, что это роза, а не просто навернутая какая-то там штучка. Нам нужна красота. А чтобы делать красоту, надо выбрать правильный угол. Сейчас я немножечко выдавлю, но зелени у нас не получится. Ради зелени, я думаю, мы не будем третий эфир. Третий эфир проводить мы не будем, потому что это уже будет очень долго. Конечно, я люблю, когда зелени много, но чтобы она была. Но не страшно. Главное, я показала, как розочки вот мы делаем. Угол поменяли. Вот бутончик тоже очень красивый получается. Нам нужны розы красивые. Мешок держим вот так, вот. И держим не с середины, вернее не с конца отсюда, а держим, берем столько массы здесь, захватываем, сколько вам удобно держать. А там масса пускай у вас болтается. Дальше. Опять угол поменяли. И вот 40 грамм белка я, видите, успела. Я медленно это сделала. Уже мне не хватает, конечно, на розочку. Но я постараюсь. Сейчас еще несколько лепесточков уже, что получится, сделать. Мы сейчас их припылим немножечко, доделаем красоты. Сделаем зеленую серединочку. Раз уж у нас зелени нету. Так. Секретиков вообще много. Я здесь вам, конечно, никаких секретиков особых таких не рассказала. В принципе, это видно все. Все показывают, наверное. Я думаю, что тоже понятно показывают, кто зефирную флористику показывает. Девочки, очень много мастериц, очень хороших. Вот, поэтому все, конечно, рассказываются уже углубленно на мастер-классах. У меня тоже будет онлайн-курс. Я сейчас начала снимать уроки. Онлайн-курс будет отснятый, потому что, чтобы делать цветы, нужно близко, чтобы камера была правильно, а не вот так, как мы сейчас с вами делаем. Так, конечно, всего не видно. Вот, мы начинали уже снимать, начали зефирный курс, зефирную флористику. Девочки, кто у меня на курсе, имеют уже скидку на него. Ну все, уже у меня нету массы здесь.
И скоро мы наш курс запустим. Сейчас у меня курс идет с прямыми эфирами. Так, что-то у нас приостановился эфир. Девочки, все хорошо видно? Что-то было написано. Все, пошло, да? Напишите, пожалуйста, хорошо меня видно, слышно? Очень... Подожди, не трогай, отойди, Тамила. Очень-очень жду. Да, хорошо. Хорошо, да? Что-то у меня было написано, эфир приостановлен. Все, сглазила я, наверное, да? Все прекрасно, да? Вот, смотрите, какие у нас розы получились. Очень красивые капкейки. Вот это даже еще не доделано, но все равно очень красиво. Вот, такие капкейки получаются у нас. Это зефир, вишневый зефир. Очень красивый. Все, спасибо, да, за сердечки. Я поняла, что все хорошо, прекрасно. Очень я рада, что у нас ничего не сорвалось. Вот, сейчас я покажу, как можно припылить. Видно, да? Просто мне кажется, что так отсвечивает сильно. Ну, раз вам видно, то хорошо. Так, у меня тут море, конечно, целый ящик. Это только один ящик. У меня, конечно, красителей очень много. Я работаю разными, и китайскими, и советскими. Но скажу честно, советские по яркости, они не сильно яркие, мне нравятся больше. Вот. Китайские, конечно, очень яркие. Вот, зелененький я возьму наш советский. Все хорошо видно, все. Спасибо большое, да. Волшебница? Нет, девочки, мы все волшебницы, мы все можем, все умеем. Сегодня я с девочками, вот многие, у меня что на курсе с девочками, сегодня я работала индивидуально, все мы голосовыми и видео. Все получилось, у девочки не получалось никогда взрывать белки, все получается, все, если все делать правильно. Главное все делать правильно. У меня это получилось объяснить, так что если кто-то еще не подружился с зефиром, я милости прошу ко мне на курс. Курс сейчас стоит 1500... Ой, зацепила розу я, сломала чуть-чуть. Курс у нас стоит сейчас 1500 уже. Была скидка, но она прошла. Кто-то успел по скидке, кто-то уже у нас сегодня, вчера добавился уже. Вот, так что нам можно присоединиться в любое время. Кто хочет, мы будем делать ко Дню мамы, тоже будем делать и капкейки с розами, и будем делать розы, коробочку зефирную. Так что припудриваем мы. У нас серединочка всегда зелененькая, правильно? Зелененькая всегда, у нас не до конца распущены лепестки, всегда зелененькие. Поэтому подальше, как нужно работать с сухими красителями. Я тоже буду это объяснять на курсе по зефирной флористике. Это будет отдельный прям видеоурок. Далеко, подальше мы все это встряхиваем хорошо. И прям подальше, чтобы мы не наляпали, да? Чтобы сильно мы не наляпали, чтобы не были пятна. Вот многие говорят, что неудобно красителями советскими пользоваться. Да неправда, просто нужно к ним приловчиться. Я ими работаю тоже уже очень давно. То есть серединочку мы слегка-слегка, совсем слегка и далеко. Главное далеко, и все это будет красиво. Теперь у нас вишневый такой не розовый, а такой вот темновато получился, да, кремово-розовый. Мы его сейчас розовеньким припудрим. Сделаем чуть-чуть поярче. Китайский я не хочу брать краситель, потому что что-то он мне очень не нравится. Яркий прям. Вот так я стряхну прям, чтобы остатки здесь, которые остались, у нас, мы их уберем, да? Все, попробуем, как у нас работает наша пшикалка. И только потом распылитель я покажу потом, как называется. Украшение орнамент. Это наши советские, они в любом кондитерском магазине есть. Да, это сухой краситель. Сухой. Российские наши красители без запаха и без вкуса. А китайские вот такие можно заказать на Алиэкспрессе. Они идут со вкусами. Со вкусами какого-то пироженка. Этот со вкусом тоже там чего-то, клубники.
То есть, ну, мне больше нравится работать с нашими советскими, вот больше, потому что они не очень яркие. Немножко у них, конечно, распылитель не очень, но при желании, я вам скажу, можно приспособиться ко всему. Во избежание лучшего можно приспособиться к худшему. Но это, я вам скажу, не худший вариант. Мне они нравятся больше, чем китайские. Вот от китайских я начала вот прямо аж задыхаться, потому что очень такой вот запах, вот чего-то, запахи. Просто я аллергик, поэтому, наверное, у меня вот так вот произошло. А вот от советских у меня такого нет. Главное подальше держать, прям подальше, чтобы не надо близко вот так распылять. Подальше отодвинули. Что у нас тут насыпалось? Ну, протерли тряпочкой, ну, полы протерли. Ну, это, конечно, уже красота требует жертв. Как всегда у нас привыкли говорить, правильно? Поэтому хотите красоту? Я даже еще зелененького добавлю немножечко. Серединочку. Стряхнули, если у нас ничего там не сыпется. Все. И можно краюшки желтеньким. У нас будет такая роза мира, да, как ее называют. Я очень люблю эту розу. У меня у бабушки была такая роза. И вот прям краюшки. И у нас будет очень красивая роза, как живая. Или же оранжевым слегка, или же мы... То есть у нас внутри роза без красителя. Мы только ее припудрили сверху. Краситель пищевой. То есть там ничего страшного нету. Все, вот такая у нас розочка. Ну вот не видно, что она прям розовенькая, конечно. Но сейчас покажу, сравнить, чтобы... Крашеная и не крашеная, да? Вот крашеная красивее все-таки уже. Она приобрела такой более естественный цвет. Серединка зелененькая у нас. Ну и также мы делаем другие розы. Можно сиреневое сделать. Вот, у нас и сиреневый есть краситель. Сиреневый советский у меня не очень яркий. Можно взять китайский. Мы сейчас сделаем сиреневую розочку. Сначала серединочку, подальше, прям подальше. Бывают так нехорошо пользуются прям красителями. Прям, я не знаю, пачками. Видно, что очень близко все это распыляется и прям некрасиво получается. Но когда мы далеко отстраняем, да, вот нашу розочку, держать очень удобно. Роза с капкейка не падает, то есть она хорошо сидит. Поэтому это удобно. На капкейках там очень удобно распылять розочки. Все, серединочку мы сделали. И теперь мы сделаем сиреневую. Хочется мне сиреневую сделать. Как раз вам покажу. Тоже подальше. Близко мы это не делаем. То, что распылили вокруг, протрем. Правильно? На то же мы и женщины. Чтобы было чисто. И все аккуратно. А бардак это время, это дело временное. Можно его убрать. Вот сиреневая очень красивая получается. Вот китайский сиреневый мне нравится. Но если его не сильно много, да, вот розочки не хочется прям делать сильно, прям такие сиреневые. Вот. Я слегка-слегка, не хочу я прям сильно. И чуть-чуть даже добавлю зелененького, потому что с одной стороны мало. Хочется, чтобы было равномерно. И много, если зеленого добавили, чуть-чуть сиреневым припудрили. И можно чуть-чуть сверху розовеньким. То есть мы можем комбинировать, да, цвета. Мы делать их двойные можем. Края чуть-чуть добавили розовенького. И будет просто шикарная такая с переходами у нас розочка. Вот такая у нас розочка уже сиреневая. Сейчас покажу, какая розовая, какая сиреневая, да? Вот такие розочки. Сиреневая тоже очень красивая получается.
Да, это творческий беспорядок, правильно. Но кто-то называет бардак. Как муж у меня такой называет это бардак. Твой бардак мне надоел, он говорит. Так, наверное, у всех, я думаю, да? Девочки, кто кондитеры, вот, терпение у наших мужей просто, я не знаю, у моего мужа терпение просто, наверное, огромное. Я уже сколько лет занимаюсь вот этим всем, чем только я не занимаюсь, боже мой. Начинаешь вспоминать, с чего я начала, чем я вот и все-таки... Сколько он нервов потратил со своим... Я не спала сколько ночами, да и сейчас. Он меня, конечно, ругает, то, что я не сплю, но... Успеем выспаться. Спать, конечно, надо. Сделаем розовенькую. Я, конечно, высокие розочки сделала, но привыкла делать высокие большие розы в букетах. Я сегодня тоже закинула букет, если кто смотрел, там очень крупные пионы, просто невероятно крупные у меня. Я делала прям большие, хотели именно белые большие пионы. Вот, и очень огромные там гортензии фиолетовые. Вот фиолетовый там цвет я красила из 3 цветов: сиреневый, синий и розовый. Вот. Вот такая у нас розочка. Слегка желтеньким мы подкрасим края, потому что у нас всегда краюшки, они как-то больше обесцвеченные, правда? Не бывает прям такие розовые. Если, конечно, отдельный сорт. Вот, вот такие розочки получаются. Вот, мне кажется, прям светит, а близко вообще ничего не видно. Или мне так кажется. Вот я сейчас вам покажу первую розу, да? Я сделала ее сразу. Вот у меня начали лепесточки прям опускаться. Вот, появились тут дырочки, вот первые. Я сделала бутон и сразу все лепестки отсадила. По сравнению с этой розой, да, она прям развалилась. Вот как не нужно делать. Видите, сразу, когда мы отсаживаем, то есть наша роза получается разваленная, и она опускается. Поэтому мы все это делаем поэтапно, потихонечку. Бутончик сделали, поставили, взяли другую. 3 лепестка сделали, поставили, взяли другую. Пока вы сделали третью, первую, у вас уже подстыли лепесточки, и мы дальше уже продолжаем и получаем вот такие красивые, шикарные розы, не развалившиеся, а просто красиво распустившиеся. Но тоже, прежде чем делать зефирные цветы, конечно, нужно в первую очередь подружиться с зефиром. А второе — это научиться делать цветы из крема. Это очень важно, потому что если вы не будете знать цветок, то есть прежде чем делать цветок из зефира, вы должны научиться его делать, правильно? Это кажется, вот, ага, взяла так быстро, раз, а когда берешь в руки зефир, и куда там девается ваша уверенность? Все куда-то улетучивается, и вы делаете это быстро, а не помните, как это делать, то есть как правильно, и поэтому получается уже некрасиво. И поэтому я всегда советую, конечно, кто еще не так хорошо дружит с зефиром, кто дружит уже с зефиром, да, отработали цветы, все, тогда, конечно, можно начинать. Поэтому на мастер-классах, конечно, у меня вот тоже, у меня двойной тоже мастер-класс, как и везде, как и у всех. Потому что сначала нужно это отработать на креме. У меня девочки, вот кто есть сейчас, да, по-моему, 3 вот здесь были, кто у меня был на зефирной флористике, на индивидуальной. Они это понимают, да? Ну, наверное, кто-то из присутствующих тоже знает. Были, я думаю.
Многие, кто был, у нас очень много мастериц, очень хороших. Я была у Татьяны Забалуевой, потом я была у Карины, у Пекарины торт. Очень хорошие два мастера, абсолютно разные техники. Вот. Ну, а я зефир уже делаю, я делаю разный зефир. Я делала зефир и до этого, единственное, я не занималась зефирной флористикой. А с зефиром я начинала дружить сама. Вот. С зефирной флористикой, конечно, мне помогли подружиться. Поэтому теперь я дружу других с зефиром. На курсе на моем мы отрабатываем разные техники, и классическую, и заварную. То есть у нас абсолютно натуральный зефир. Я учу девочек делать натуральный зефир. Мы делаем без красителя его. Если добавляем краситель, то добавляем только натуральный. Вот я сломала немножечко розочку, зацепила и испортила. Ну, у меня вот 6 огромных роз получилось с моей порции зефира. Ну, вот еще одна башенка, конечно, там лишняя, но ничего. Это не страшно. И зефир у меня не застыл. Я работала не быстро, да, вы видели? На чем лучше тренироваться делать? Цветы на белковом креме. Очень дешевый, во-первых, себестоимость у белкового крема. Поэтому, конечно, на белковом креме он больше похож на зефир. Немножко консистенция, конечно, другая, но очень похож на зефир, на зефирную массу, поэтому очень удобно делать, очень удобно тренироваться именно на нем. Практически все показывают, вот мастер-классы проводят на белковом креме. Вот сиреневая розочка, сломала я ее, правда, чуть-чуть сломала. Ну вот это наша первая, страшная первая. Показала я, да, что не нужно так делать, чтобы у нас дырок не было. Но мы ее тоже, сверху она не кажется страшной, поэтому мы ее тоже припудрим. Розы бывают разные, поэтому это я называю страшная. Как мои дети говорят: ма, ты что? Нету страшных, они у тебя все красивые. Вот, это я придираться могу, да, к себе. Для моих детей все мама делает красиво. Ну а в букетах, если вы делаете букеты, так вообще не особо заметно, если там какие-то дефекты. Немножечко я вот ее сделала. Вот, у нас... что я делаю? Опять розовую. У нас пусть будет 3 розовых, 3 сиреневых, да? Сиреневый китайский очень хороший краситель. Но можно работать всеми. Я работаю и китайскими, и советскими. Единственное, что китайский мягче сам вот тюбичек, да, он удобнее нажимается. Можно пересыпать туда, ну, не критично. Вы же не делаете круглые сутки эти цветы, да? Немножко покрасили и все. Он потом разминается тоже и будет хорошо и удобно. Кто-нибудь, девочки, пользуется сухими красителями вообще? Кто-нибудь занимается зефирной флористикой? Сейчас много кто занимается. Очень много онлайн-курсов. Поэтому мы тоже скоро, меня уже давно просят девочки. Я уже начала снимать уроки. Кому интересно. Вот такие у нас получаются розы. Вот сейчас я возьму в руки. Вот такие у нас розочки. Все в руки я взять не могу. Может быть, в коробочку поставить уже. Но еще просто они подстыли сильно. Ну как, они подстыли, но низ нужно будет припудрить. Вот они у нас подстынут немножко. Мы припудрим, чтобы нам поставить в капсулу. Сейчас я покажу, да? Вот, чтобы нам поставить капкейк вот в такую капсулу.
Мы подождем, пускай наш зефир стабилизируется. Потом припудрим, прям возьмем кисточку. Я сейчас покажу даже, какой я кисточкой работаю. Очень удобно. Слегка припудрили. А там много пудры, сдули феном. И все прекрасно. Вот такой я кисточкой работаю. Она, наверное, для румян, я думаю. Ну, я пудрю вот такой уже давно цветы. Сейчас я покажу, как можно припудрить. Слегка, когда он у нас стабилизируется уже, вот так прям припудрили. Здесь у нас не будет липнуть, потому что мы опылили китайским красителем. Он как пудра у нас получается, да? Мы края припудрим хорошо, и потом мы ставим вот в такую капсулку. Я не буду сейчас ставить, потому что она прилипнет к краешке. Ставим и выкладываем в коробочки. Хотя он, в принципе, застыл. Он очень быстро застывает. Но желательно, чтобы не испортить подарок, да, мы это потом сделаем. Не нужно никуда спешить. Зефир наш стабилизируется, и все будет окей. Будет вкусно. Капсулки, кстати, девочки, я беру гладкие. Из них очень хорошо вытаскивается капкейк. Я сейчас покажу на обычном капкейке, да. Вот, то есть он не прилипает там. Не могу вытащить, правда. Вот они вот гладенькие. Сейчас я прям гляну, покажу. Чтобы вот так сильно не раздирали. Обычно прям сразу выскакиваю, а то не хочет. Как назло, показывать стало, не хочет. Вот, они гладкие, то есть они прям блестящие внутри. Они вот здесь матовые, а внутри они вот гладкие, как будто лаком покрытые. Из них очень хорошо. Раз взяла, и одна бумажечка вот осталась. Где-то у меня был. Вот. Вот дети съели, вытащили капкейк, да? Он целенький капкейк, а бумажечка осталась. Все. То есть не раздирают эту бумажку, не вытаскивают, не выдирают ее оттуда. Аккуратно взяли и кушают. Такой мощняцкий капкейк с мощной розочкой. Можно прям разрезать, будет очень красиво, я думаю. Можешь попробовать разрезать. Внутри у нас еще манговая начинка. Вишневый у нас зефир. Очень красиво получается. Я вот запудрила свою розу. Сейчас я протру. Краситель потом все помыли, все протерли, умылись. Нос промыли, глотку прополоскали на всякий случай, чтобы если вдруг у кого-то аллергия, и все. Ну вот мы можем просто поставить. Я не буду капсулы ставить, да. Вот если мы берем обычную коробочку, а то можно взять кругленькую коробочку. У меня вот сердечками есть, да. Капсулки ставите и прям выставляете. Там 6, 7, там 8, 9. И все, крышечкой накрыли. У вас красивый, конечно, такой уже полноценный подарочек получается, необычный. Где эта коробочка? Вот. Можно в такую, можно в такую. То есть коробочки уже можно побюджетнее найти. Я хотела в такую коробку еще поставить, я сейчас покажу. У меня сердечком, ко дню мамы, конечно, очень хорошо с сердечком. Вот, это все. Это я сюда положу, сейчас покажу коробочки. Вот такие у меня коробочки, очень ходовые тоже, да, они высокие. Вот, и как раз наши, то есть сюда капкейки поместятся. И розы высокие у нас. Вот мы, допустим, в капсулку поставили. Сейчас я покажу приблизительно хотя бы, что у нас может получиться. Я взяла поменьше коробочку, просто боюсь, чтобы друг дружки не прилипли они. Обидно будет, если прилипнут. Поэтому наш зефир должен стабилизироваться обязательно. Розочки должны стабилизироваться. Потом мы смело можем их двигать, трогать. Ничего никуда не прилипнет у нас.
Вот у меня уже коробочки, видите, прилипло. Хочу показать и ломаю. В то же время не буду ставить, потому что я сейчас все это сломаю. Ну, то есть выкладываем в капсулку вот такую. Можно нежно-розовые, можно зелененькие, если нету зелени. Накрываем крышечкой, и у нас такой хороший получается подарок. Вот. Я думаю, что полезно было сегодняшний эфир. Кому был полезен. Буду рада, если кому-то помогла. Из зефира. Капкейки тоже попробуйте сделать. Очень вкусные, очень нежные получаются. А кто хочет научиться делать настоящий зефир, приходите ко мне на курс. Научу обязательно. Вот. Учимся мы на расстоянии. Так, где заказать такие коробочки, сердечки? Ой, коробочки продаются на рынке. Я покупала на рынке. Где упаковка? Это три было коробки вместе. Это вот маленькая, средняя и была большая. Большие я обычно делаю, вот у меня на заказ делаю большие коробки. Вот, у меня есть там, я, правда, не все выкладываю. Очень жалко, что не удается все сфотографировать, тем более сейчас погода такая пасмурная. Вот, а так часто очень заказывают. Большая коробка у меня 30 на 30, прям хорошая цена. По 3,5 и по 4 тысячи я их продаю. Но там полностью зефир, она полная зефира. Вот. Пожалуйста, кому было интересно, я очень рада, если была полезна. Вот. А сейчас что мы сделаем, девочки? Будем делать конкурс с призом. Сначала я не объявила. Будем делать конкурс, будем делать скриншот. Как вы думаете, нас тут 24 человека осталось, надо было мне сразу сказать, а я забыла. Сделаем скриншот. Сейчас рецепт будет здесь. Я рецепт обязательно напишу. И рецепт капкейков, и рецепт зефира. Как делать, уже можно будет посмотреть, да? Какой приз мы сделаем? Я не знаю, сделаем какой приз. Здесь много моих девочек. Вот такие у нас капкейки получились. Пудры насыпала. Дую. Кушать мы будем их сами, поэтому я их дую так. А так, если у вас что-то лишнее, допустим, насыпали, можно все это сдуть феном. Вот. Ну что, сделаем скриншот? Делаем скриншот, раз будем делать конкурс, да? Делаем скриншот. Выставляем у себя в сторис. Пишем отзыв, да, об эфире. Понравился, не понравился. Вот. Отмечаем марафон обязательно, на котором мы сейчас. Интенсив арт, да? И отмечаем мой аккаунт. Приз у нас будет. Ну что у нас будет призом? Призом у нас будет, ну давайте, место на курсе. На зефирном. У меня одна девочка уже обучается, она получила приз. В предыдущем, по-моему, марафоне, вот перед этим я еще участвовала. Вот. Очень нравится, ей тоже получается. Вот, поэтому давайте сделаем. Но кто девочки у меня уже участвуют, да? Тому пускай будет приз на зефирную флористику. Но это будет для тех, кто уже участвует. У меня уже есть на курсе. А для новеньких, кто еще у нас, кто не с нами, пускай будет место на курсе, да, на нашем, на котором мы уже, сейчас он у нас идет. Давайте делаем тогда скриншот. Ну, не знаю, ну я успела ее отсадить. Хотя я работала недолго, не быстро. Ну, у меня немного было зефира, 40 грамм белка было всего лишь, поэтому не делайте много. Никогда не делайте много зефира, лучше делайте меньше, чтобы у вас все было гладко и красиво, да. Варила я при вас,
Все делала при вас, насыпала все при вас, поэтому вот зефир уже стабилизировался, то есть сверху мы его уже трогаем, он у нас не ломается, но краюшки здесь не припыленные, поэтому они еще будут липнуть. Я в коробочке их не складываю пока, ну они, наверное, не дойдут до коробочки, они съедятся, может быть, кого-нибудь угостим. Вот, тогда делаем скриншот, сейчас я выше подыму. Немножечко. Тамерлан мой убежал. Я такая, правда, уже замученная. Уже замученная. Ну ничего. Делаем скриншот. Выставляем у себя в сторис. И отмечаем страницу и марафон. И мою страницу, конечно. Кто, если будет участвовать, пишем, конечно, отзыв, понравилось, не понравилось. Обязательно с ссылочкой на марафон, на котором мы сейчас, и на мою страничку. Ну, я думаю, все успели, да? Думаю, что все успели. Кто смотрел, кто успел. А завтра тогда мы выставим победителя самым лучшим отзывом. Кто новенький, будет место на нашем зефирном курсе. А кто из моих девочек, если то, будет место на зефирной флористике. Сделаем так. Все, будем прощаться, закругляться. Всем всего хорошего. Спасибо, что пришли. А я буду сохранять и писать рецепт.